айба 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 Мальчика, Это уже не первый случай. Даже года не прошло, за полгода ну, уже второй случай, как у нас на международной трассе сбили двоих детей на смерть. Ничего для этого не делается. То бишь у нас есть камера, но Я это фейковая, фейковая камера, которая она просто висит, но она не записывает. Как бы мы не можем увидеть, что случилось на самом деле. Плюс к этому у нас просто пешеходные дороги, но это ничего не значит. Как у нас едет 100 километров в час как нас обгоняют то также и фуры и машины друг друга даже ну я тут живу сельской даже меня обгоняют если я там еду 40 50 километров в час то они меня очень сильно прессуют сзади. Поэтому мы тут собрались вместе, чтобы решить что-то. Либо нам обезную делают, либо нам ставят светофор, либо, не знаю, полицейские сказали лежачие нельзя. Но нам обещали, что в понедельник к нам приедут, и мы будем что-то решать. Не обещали, что решут, но обещали, что будем общаться с всеми людьми, и мы хотим, чтобы они приехали к нам. За дві години скільки ми тут знаходимося, ніхто не підійшов да, і ні скоро... з місцевої адміністрації, ні з Ізмаїлою ніхто не підійшов. Ніхто дуже, дуже соромно за, за таке, тому що це не перший випадок, коли таке трапляється в Орловці, і це вже крик душі, як кажуть. А взагалі треба щось робити тільки тишина. Ні, すいですん。<music> Сьогодні в селі Рівка сталося ДТП, в результаті якого погибла малолітня дитина. По даному факту порушена кримінальна справа розслідування проводить СУ ДТП, СУ ГУНП і проводяться необхідні слідчо ошукові дії. Буде вирішено питання про затримання особи, яка скоїла це ДТП. чотири чоловіка, да котро місне власть там поліції, всі поїдуть присідати районної воєнного Субтитры Это участок Это самый, узкий, самый узкий. Самый узкий из всей дороги. Где вот везде? здесь дорога, вот там, где ребенок сегодня погиб, дорога выходит прямо в калитку, чтобы вы поняли. И он погиб практически у себя перед калиткой. И, И тот, который прошлый год такая. тоже вот, на калитку будет. А эти службы видно, обновления должно давно должны были уже заниматься. Вот там э, Лима наградили вот этой штукой, поставили да. там вот эти штуки, там, а э, по селу, чтобы пройтись, посмотреть. И мы им писали, мы Хорошо. тоже получили от них ответ, сказали, мы тоже ни при чем. Поэтому, Поэтому мы и уже э, на крайние меры выходим, потому что так не может быть. Завтра может мой ребенок попасть, Боже, сохраните. Да. Я да? не хочу не сейчас говорить по-мужски, если не дай Бог, Боже, это, это, это же... Страх. Это страшно, это, блин, я боюсь пускать ребенка в школу, потому что они проходят а один раз, а потом второй раз проходят эту дорогу работники ЖКС будут устанавливать Ужать, что либо что? два, либо три лежащих полицейских. Если они помогут, значит, ну, если отвалится, значит, мы будем добиваться, чтобы оба лавкодор нам сделал из асфальта лежащий лежащие полицейские, которые тогда будут держаться. <рисея> Только лежачие? Мы да. же и полиции хотим? И полиция будет тоже, Отлично. поверьте. Будет вот будет. Мы, мы, мы хотим полиции нормально, еще, не, еще продажи. Не, еще не продажи. Еще вопросы, да, вот именно, да, посадят, да нормально, а не да, да. продажи, чтобы они... Гоняли Потому что за... полсы вас сюда одеть и идут. Мужчина не заплатил, чтобы они ловили вот эти, которые ходят на 100 километров. В час. Хорошо, У каждого пешехода.